Я строку за строкой удаляю свой новый стих, но не чувствую мыслей, словно с пустой головой. И пожар по тебе разгоревшийся вроде стих, только каждая новая строчка со словом «мой». Я сдержусь, только с пальцев срывается «как ты там?» и пульсирует фраза, надуманный твой ответ. Не отправлю, конечно. Зачем это нужно нам? Ведь когда нет вопросов, тогда и ответов нет. С глаз долой, а из сердца больного пока не вон. Ничего не поделаешь, если никто не ты. Выхожу вечерами на маленький свой балкон. Как же грустно любить, когда нужно сжигать мосты. Ты не лишняя строчка, тебя ведь не зачеркнешь. Ты останешься жить в том пространстве, где нет меня. Но я знаю, далекий мой, что ты себе тоже врешь, потому что нельзя навсегда уходить, любя.